Так, давай, а мы как делаем? Сначала первых трех, да? Наташа, мы музыку-то будем слышать, да? Да, в ушах, в ушах. Наушников там сколько? Две пары? Зачем сюда? Одному мне, одну напарнику. А что на меня-то сразу? Борис Владимирович и Геннадий Борисович. Геннадий и Борис. Геннадий и Борис. И все там. Он бы подошел, я потерялась. Он бы достал ко мне, я ушла. Он бы меня вечно дожидался. Я не поняла. Объясни, как петь такой мотив. Я буду сейчас в ухе слышать. Да, ты услышишь мотив. Спойте просто так пока, давай. Скажи. В детях повторится. И как искры взлетая, чуть касаются звезд, ты исчезая в ночи. Я себя не слышу вообще, мне плохо от этого. Я себя не слышу, мне плохо от этого. А то ухо, ну, так сделай. Две девочки отдельно не споют. Так что лучше с мальчиками. Мы тоже отдельно не споем. Ты потихоньку в окно загляни. В тот, где горят добрым светом огни. Там, где тебя лечишь ответ, что на земле места лучшего нет. Не забудь. Хорош. Не забудь. Хорошо, ты говоришь, слышишь? Завела. Не забуду, мать родную, ё-моё. Костёр и гитара, волшебный закат. Любви часовые в дозоре стоят. Торопимся, да? Забудем встречи, долгий час прощаний. Не забудем юность, теплоту свиданий. Там на меня наложим голос Баскова какого-нибудь. Подожди, давай, вот в середину надо мне уши, возьми вот эти себе, да, у тебя очень длинные уши. Вот я с этим, мне кажется, лучше спою. Вот длинные уши. Меня Бог забивает. Забивает меня Бог вообще. Нет, Костя, так кажется. Не-не, вот я тебя опять слышу громче всех. Боять. Мы маленькие дети. Нам хочется гулять. А нам... На самую звонкую песню. Ой, яка ты машка, нет тебе ни камушка. Все собрают чемодан и подарим бабушкам. Ух! Вперед! Шагом марш! Раз, два, три, четыре! Кто шагает?
город покинем, нам холодно в нем. Встретим с любовью Поленовский дом. И снова мы вместе сердца горячим, души согреет тепло от свечи. Не забудем встречи долгий час прощаний. Не забудем юность, теплоту свиданий. Звонкие песни летят над окой, нам по душе был всегда непокой. Костер и гитара, волшебный закат, любви часовые в дозоре стоят. Не забудем радость, не забудем лица родное, счастье в детях повторится. Никогда не забудем, как костер нагорает и как искры взлетают. Не забудем встречи, долгий час прощаний. Не забудем юность, теплоту свиданий. Ты потихоньку в окно загляни, в том, где горят горы светом огни. Там для себя ты отыщешь ответ, что на земле места лучшего нет. Не забудем радость, не забудем лица выбранные, счастье в детях повторится. Никогда не забудем нашу первую встречу, наши первые. Мы сами привыкли. Это считается наш край, наша родина.